Всем привет, меня зовут Антон, я веду свой канал на YouTube. Сегодняшнее видео будет о том, как на Nissan Tiana в кузове J31, которым сейчас я владею, собственно, автомобилем, убрать вот такой вот цокот, как его называют, дизелит мотор. Вот если вы можете сейчас услышать, двигатель сейчас запущен у меня. И вот такой вот небольшой звучок тук-тук-тук-тук-тук-тук идет при запущенном двигателе. Вот, давайте послушаем. Особенно это хорошо слышно с пассажирской стороны. Сейчас я перенесу камеру. Вот такой тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Сейчас мы значит, попробуем устранить данную проблему на данном автомобиле. Напоминаю, автомобиль с двигателем ВК-23. Шестигранником на 5 переходим в подкапотное пространство и шестигранником на 5 выворачиваем 4 болта. Раз, два, 3, 4. Ключом на 8 откручиваем хомут воздушного трубопровода, который подает воздух к дроссельной заслонке. Откручиваем и снимаем его. Также отсоединяем данный шланг. Вот я хомут откинул, соединяем вот этот шланг, чтобы он нам не мешал. Убираем и потом отсоединяем защелки на воздушном фильтре 2, поднимаем кверху и просто откидываем вот так вот в сторону, убираем в сторону. Собственно, вот он, этот шланг, про который я вам говорил. Вот он идет отсюда и сюда. Из-за этого шланга и происходит вот такой цокот. Сейчас нам нужно будет снять вот эту пластиковую защиту. Здесь вот такой вот крепеж стоит. Соединяем крепеж, снимаем шланг, откручиваем здесь 2 болта на 10. Обязательно подкладываем тряпочку, потому что с данного шланга польется топливо сюда, чтобы не залить весь двигатель. Вот я отсоединил, сейчас откручиваем здесь 2 болта на 10. Вот он, собственно, сам виновник вот этого постороннего шума. Сейчас нам нужно будет отсоединить вот этот демпфер и отсоединить вот этот крепеж и заменить на другой шланг. Вот, значит, я снял шланг. Шланг по структуре своей внутри пластмассовый, а снаружи резина. Вот сами эти крепления. То есть это подходит к топливной рампе, вот это подходит, а это подходит шланг. Сейчас мы сюда поставим другой шланг. Масло бензостойкий. Был вот такой приобретен шланг, масло бензостойкий, внутренний диаметр 6 мм. И вот такие два хомута. Хомуты, я вот, честно говоря, не помню, насколько они. Сейчас тут прочитаем. Хомуты у нас 10 на 16. Ровно метр купили. Сейчас мы оденем, примерим по тому шлангу, сколько надо. Ну, сантиметров 70, я думаю, понадобится. И оденем, и зажмем с хомутами. Вот отделаю шланг. Довольно плотно он заходит. И сейчас затягиваем хомут. Закручиваем, и будет все окей. Ставим все в обратной последовательности на автомобиль. Ну вот и все, друзья. Значит, установил шланг, поставил все на место, корпус воздушного фильтра и все вот эти вот дела. Значит, в машине пропал этот цокот. И если вы слышите, ну вот я сейчас поближе поднесу, точно так же, как делал. Ну, цокота совершенно нет. То есть вся проблема все-таки крылась в данном шланге. Как вы видели, я говорил уже, шланг изнутри
пластмассовый, снаружи резиновый. И, видать, от износа дубеет он со временем или что. И вот происходит такой вот звук. На этом я буду заканчивать. Если вам понравилось данное видео, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. А мы увидимся с вами в следующем видео. Всем пока, с вами был Антон.